На этой сцене Виктория Лепочкина, встречаем! Александр Сергеевич Пушкин. Морозное утро. Мороз и солнце, день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, очнись, открой сомкнутый негой взор, навстречу северной авроры, звездой севера явись. Вечер, ты помнишь? Злилась, на мутном небе мгла носилась, луна, как бледное пятно, сквозь тучи мрачные желтела, и ты печальная сидела. А нынче погляди в окно, под голубыми небесами, великолепными коврами, блестя на солнце снег лежит, и ель сквозь синий зеленеет, и речка подо льдом блестит.